Ходили слухи, бабка ведьма, мол, ей сглазить, плюнуть раз. Давно пора ей помереть бы, да ведьмам слухи не указ. Вот и жила, неторопливо мерясь со злобой языков, и взглядом жгучая крапивы стегала души земляков. Скупа на ласковое слово, копной волос белым бела и подозрительно здорова до той поры, как померла. С кончиной каверзной старухи утихомирилась молва, а на девятый день округи хватать не стало волшебства.